Всем привет! Многие, кто просматривал наш ролик, где мы собирали клетку для перепелов, спрашивали, это у вас муляж, имею в виду данный камин, или действительно это камин. В действительности это камин. Имеется вот такая вот дверца в нем, которая может открываться и вверх, также может открываться вбок. Внутрь закладываются дрова. Подача воздуха заходит сверху, приток воздуха идет по трубе, опускается вниз и выходит через эту решетку, которая регулирует количество поддаваемого кислорода. Это нужно для разгорания и дальнейшего контроля за воздухом, за огнем. Дальняя часть вот это сделана из чугуна. Боковые части и дно сделаны из керамики. За чугунной частью идет пустота. Чугун нагревается, снизу идет, поступает воздух, он нагревается и через боковые отверстия выходит теплый воздух. Внизу можно устанавливать двигатель, тогда будет больше теплого воздуха, или можно пользоваться без него. Также внутри есть металлическая решетка, предотвращает выпад от горевших углей, и на ней можно расположить шампура и пожарить шашлычок. Теперь попробуем разжечь. Бумага разгорается, можем прикрыть. При прикрывании доступ кислорода увеличится. Ну вот постепенно разгорается, мы видим дым. Если камин правильно сделан, при открытии дым никогда не должен заходить в дом. Мы открыли, видим, хорошо горит костер, и никакого дыма в помещении нет. Еще раз хочу отметить, что вот здесь регулируется подача воздуха, и воздух подается не из комнаты, а с улицы. При закрывании подача кислорода будет больше, и огонь будет быстрее разгораться. Вот такой камин на нашем производстве.